Вам понравится. Подошел приветствовать на борту самолета. Ага. Какие у нас места? Да, третье. Вот, ряд наш. И вот третье место наше. Садимся, я у окна. Интия, куда можно положить багаж? Да, сейчас. Спасибо. Прошу приветствовать на борту самолета. Да, спасибо. Где мы сидим? Да, третье места. Ой, там девушка сидит. Не, у нас другой ряд. Ну тогда пойдем. Я здесь сяду. Так, пойдемте, девочка, не отставайте. Я тогда вот тут. Оп. Ой. Уч. Ошиблась? Не. Ой, подошел приветствовать на борту самолета. Угу. Девушки, мы тут сидим. Дорогая, не вмешивайся. Извините, но тут наши места. У нас на билете написано эти места. Может, вы билетиком ошиблись? Может быть, у вас билет вы неправильно поняли? Может быть, у вас другое место. Но это наши места. Хотите, билет покажу? Нет, не надо. У нас на билетах второе место. Пойдем. Ну ладно. Это слезь, я тут хочу сидеть. Но это мое место. Мое. У вас что, билета нету? Есть, там показывается место какое-то. Ну там два было написано. Второй ряд, значит, это второе место ваше. Тут таких много вторых мест. У вас вон то кресло. Одно из. Спасибо. Здрасте, прошу привет. Я уже забыла, что говорить. Да не, ничего не надо, пойдемте. Ага. Тогда где мы сидим? Вроде первое сиденье. Пойдемте. Да, пойдем. Вот у нас сиденье. Я сяду у окна. Дочка, проходи. Оп. Прошу приветствовать на борту самолета. Отнести ваш багаж? Да, пожалуйста. Проходите на место. Я тут сижу. Но тут два места, извините. Я тут сижу. Тут два места. Дочка, не убегай от меня. Ладно. Прошу приветствовать на борту самолета. Да, все хорошо. Что случилось? Что происходит вообще, люди? Извините, но два этих места написано на моем билете. Извините, два этих места наши. Посмотрите, пожалуйста, что у меня на билете написано. Первый ряд, четвертое место. Там? Да. Спасибо. Вот тут сяду. А вы, мэм? Ну, у меня написано эти места. Дайте мне билетик взглянуть. Да у вас первое написано. Извините. Дочка, проходи. Ага.
тут так клёво. Подруга, да подожди меня. А наши места заняты. Девушка, тут наши места, извините. Видите, вот на билетике написано у нас 2 первых места во 2-м ряду. Это наши места. Мне сказали, я тут сижу. Значит, неправильно сказали, идите. Тут наши места. Или дайте свой билет. Ой, вот мой билетик. Девушка, да у вас билет прошлогодний. А, да? Ха, пошутила. Он у вас на 4-е место в 1-м ряду. А, спасибо. Пойдите. Толкаться не толкаться не учили? Ой. Так, супер. Внимание, пожалуйста. Оставайтесь на своих местах. Самолет скоро начнет взлетать. Через несколько минут мы начнем задавать на еду. Девушка, вы знаете, я перед полетом так много выпил, настолько, что даже не помню, что я пил. Понятно теперь, почему вы себя так ведете. Вообще ничего не понятно. Спустя несколько минут. Сейчас мы раздаем напитки и еду. Что возьмете? Мне, пожалуйста, я ничего не буду. То есть я ничего не буду. Я ничего не буду. А девочка, пожалуйста, молоко. Меня укачало, я тоже ничего не буду. Ой. Девочке молоко, пожалуйста. Хорошо. Вот, держите. Спасибо. А вы что будете брать? Мне, пожалуйста, морковку на сковородке. Так, держите. Я ничего. Хорошо. Ой. Так, вот. Что вы будете? Моя жена уснула, поэтому... И мне, пожалуйста, какие у вас напитки? Яблочный, апельсиновый сок, чай каркаде и обычный черный чай. Чай каркаде. Хорошо, держите. Вот так. Что вы будете? Ничего. Я хочу. Ничего не будем. Ну ладно. А вы? Ой. Я ничего не буду. А ты, подруга? Мне, пожалуйста, апельсиновый сок и печеньки. Хорошо. Держите печеньки и апельсиновый сок. Так вот. Ой, подождите. Вы же семья, вот вашими... Да, но тут у нас только немного осталось. Я не буду ничего. Я тоже. Мне ничего не надо. Нет, ничего. Хотя я хочу... Хотя нет, я ничего. Хотя мне бутерброд. Ну, ладно. Держите бутерброд с колбасой. У нас остался только чай. Что вы будете? Написано винка, пожалуйста. Ну и что-то попить. Любой напиток. Ничего. Держите ваш любой напиток. Это чай. Спасибо, спасибо. Господи. Сейчас те, кто не взял еды, могут брать еду. Вы точно ничего не будете? Я не голодная. А вы?
Мороженое, пожалуйста. Да, сейчас. Хотя нет, лучше вино. Ладно. Держите. Ладно, что вы? Ничего. А вы? Также ничего. Не мороженое? Ну ладно, мороженое. Так. Держите. Вы. Так, ну, дайте кружечку. Кружечку вот этого вашего чая, вот этого облепихового. Хорошо. Сейчас достану эти. О, держите. Все. А вы? 2 кусочка пиццы, пожалуйста. Держите. А вы? Нет, ничего.